и дедушка поддерживали, особенно в трудную минуту. Говорили очень нужные мне слова. А дети, бабушкам и дедушкам, я знаю, что дают ту вселенскую всеобъемлющую радость, которая остается в сердце и которая потом живет и дает силы на то, чтобы жить и радоваться жизни дальше. А это у нас, как вас зовут, еще раз для всех? Дедушка Иван. Дедушка Иван. Дедушка Иван. Много еще, но таких красивых маленьких я нигде не видел. Ой, замечательно. Давайте, дедушка. Представьте мне, помощником дядюшки Мороза. В детском саду, особенно в Москве, очень многие молодые родители приводят детей, у которых, по сути, нет бабушек и дедушек. Ну, то есть кто-то приезжает издалека, кто-то из ближнего Подмосковья, бабушек и дедушек нет. А Степан Семенович у нас оказался филологом, философом и человеком, который на самом деле искренне любит детей. И в какой-то момент, достаточно внезапно, с наступлением холодов, захотелось зажечь камин и создать такую сказку. Вот. Степан Семенович к этому отнесся очень великодушно, хотя определенно очень большой труд для него дойти, прийти, расположиться так, чтобы его услышали, но дети к нему относятся совершенно как к сказочнику, такой Оля Лукоя. Вот. Но только в реальной жизни, когда родители спрашивали у нас, а чей дедушка, собственно говоря, пришел к нашим детям, наш общий дедушка. Вот. И теперь ребята встречают Степана Семеновича как своего общего, есть сын полка, у нас есть дед полка.